Друзья, хочу поделиться с вами своими приятными впечатлениями от обращения в сервисный центр «Ремонт-заказ», Москва, Ленинградское шоссе, 21. Мне очень хотелось восстановить работоспособность небольшого старенького комбинированного усилителя с микшерным пультом Freesound LK100 MP3. Номер заказа 25491. Аппарат спокойно приняли, оформили все необходимые документы и сделали видеозапись приемки. Через 3 дня мне сообщили, что для восстановления работы аппарата потребуется ремонт цепи питания и ремонт модуля защиты. Цена меня устроила, и я дал согласие на ремонт, который продлился всего 2 дня. После этого мне прислали видео восстановленной работоспособности усилителя. Сервисному центру «Ремонт-заказ» по плечу любой ремонт.